Привет, привет. Сегодня разовьем тему, которую я начала в шорте рассматривать. Это что же хорошего несет мне эта весна. Будет три варианта, и посмотрим, ну, не так, чтобы длинно, да, и не так, чтобы совсем за 60 секунд, как это в шорте делается. У меня вот три таких спичечки. Можете выбирать красненькая, зелененькая и синенькая. Вот. Посмотрим на весну, что несет мне весна, что положительного, да, что хорошего придет ко мне с этой весной. Смотрим только на положительное, настраиваемся только на хорошее. И если выбрали, то давайте приступать. Так, первая у нас идет спичечка. Красная. Привет, однерочки. Давайте посмотрим. Выложим одну оракульную карту для начала. Читаем общую энергию однерочек. Так, перевернулась прямо сразу, да? Ну, хорошо, давайте. И еще то, что я достану. Стихия огня и стихия воды. Ну, чаша для меня символизирует воду. Я бы даже сказала, что вот огонь это как раз вот этот вот жезл, как спичка, да, идет прямо в буквальном смысле. И вода, огонь и вода. То есть действо и чувство. Действа именно, да, действо и чувства будут задействованы у вас весной. Ну, прежде всего, здесь говорится о желании действовать, о том, что у вас появляется какой-то инструмент для того, чтобы действовать, да, страсть вот эта к какой-то, может быть, персоне или работе. То есть первоначально у вас как будто бы пробуждается какая-то энергия, сила. И как следствие, да, вы, может быть, влюбляетесь в какого-то человека. Вот почему-то мне тут как раз идет чувство, потому что если мы будем отталкиваться от значения Таро, да, то чаша это туз кубков, это как раз вот непосредственное вот это вот самое начало чувств, зарождение чувств, воплощение чувств. Может быть, у кого-то непосредственно в весенний период намечаются какие-то празднования каких-то дней рождений, праздники какие-то, да. И под вот эту вот гребенку у вас появляются чувственные такие аспекты в вашей жизни проявляются, да. То есть, во-первых, желание действовать, возможность действовать, и открывается сердечная чакра, то есть вы начинаете больше запускать не разум, а действовать от сердца, от интуиции, да. Вот что-то такое здесь идет. Хорошо, давайте попробуем раскрыть на Таро, о чем здесь речь идет, про днерочек, что хорошего принесет мне эта весна. Наступающее весеннее время. Смотрим в общем. Ну вот смотрите, как они друг друга повторяют, хотя это из разных систем, да. Туз чаш. Угу. Знаете, может быть, появляется в вашей жизни такой человек, который сможет вам помочь, да, в чем-то, и вы безмерно будете ему благодарны. Может быть, кто-то узнает о том, что он беременный, или его какое-то окружение близкое, да, наконец-то семью, да, создаст. Тут как раз вопрос про какую-то статусность. И в большей степени здесь не идет какая-то женская энергия, объединяющая вокруг себя, может быть, семью, да, может быть, вот женская энергия именно такая создающая, защищающая свое пространство. Будут появляться люди, которые будут помогать вам разбираться в каких-то жизненных ситуациях,
Ну вот непосредственно, да, мы здесь видим действие, один помогает другому. Через это, возможно, да, возможно, на работе вы встречаете людей, которые вам помогают что-то делать, да. Возможно, вы встречаете людей, которые а, не просто помогают вам выполнять вашу работу, а подсказывают, и дальше вы уже самостоятельно выстраиваете вокруг себя непосредственную какую-то защиту, да. Вы сможете обезопасить себя, и вам нравится вот эта вот ваша самостоятельность, то, что вы можете, так, только сейчас заметила, да, давайте вот так прикроем, то, что вы можете себя защитить. Но здесь не мужская энергия идет, здесь вот именно такая, знаете, женская защита идет через творчество, через любовь, через проявление себя, активное проявление себя и показывание своего женского начала. Может быть, кто-то у порога своего собственного дела стоит и пытается разобраться, вникнуть во все вот эти вот мелочи, которые нужны для того, чтобы начать свое дело. То есть, знаете, весна – это пора для вас начала чего-то, взращивания чего-то. У некоторых в буквальном смысле садово-полевые работы, да, начинаются. То есть прежде чем высадить какое-то растение, да, нужно начать его выращивать дома, то есть высаживание рассады, да, для того, чтобы в последующем смочь себя каким-то образом обеспечить. Это тоже здесь проходит, да. А, По поводу человека, хорошо, давайте посмотрим для тех, кому интересна эта тема, встреча человека. Об этом ли здесь речь? Встретят ли однерочку человека? Здесь больше, конечно, идет про а, самонаполнение, любовь к себе, больше, знаете, как-то вкладывание в собственный ресурс, понимание, что я у себя есть ценность, то, что меня вот окружает, это мое, и я никому не отдам. И я готова, в принципе, буду этим поделиться, но только с достойным человеком. То есть и здесь как раз идет вопрос о простите за это слово, да, единоличном использовании своих ресурсов, но с возможностью поделиться ими только с теми людьми, которые действительно этого будут достойны. То есть поднятие здесь идет для многих людей своей самооценки. Здесь вот как-то так. В основном, знаете, никаких чудес здесь я не вижу прям, чтобы происходило. В основном вот этот вот расклад чисто на бытовом уровне. То есть для кого-то это, опять же, да, выздоровление, для кого-то это просто вот высаживание рассады, для кого-то это начало его собственного дела, для кого-то это психологическая проработка того момента, самоценности, вот, э, и выстраивание границ вокруг себя. Вот тут такое вот идет. Такой вот первый вариант был. Спасибо, однерочки. То есть, если кто-то сидел в каких-то энергиях слитых, да, и у него не было возможности выпрыгнуть из этого состояния, то вот как раз весенний период у вас как будто, знаете, вы начинаете оживать. Это про вас, однерочки. Так, давайте смотрим двоечки. Что скажут про вас? Что хорошего вам несет этот весенний период? Давайте посмотрим. Угу. Так, ну здесь в буквальном смысле слова, может быть, вы куда-то отправитесь, да. Я не знаю, что здесь э, какой-то конкретный континент. Нет, я его не вижу. Я просто вижу, что либо если у вас, например, была невозможно вам было куда-то выехать, да, то здесь открываются дороги перед вами. Либо кто-то поедет в отдых, путешествовать, перемещение, путешествие, перемещение, может быть для кого-то переезд весной случится.
Ну, поскольку мы смотрим на что-то хорошее, да, то вот это вот как раз перемещение, возможно, которого вы хотели, ждали, а может быть даже если и не ждали, то оно очень удачное для вас будет перемещение. Это. Давайте посмотрим, может быть что-то раскроется у нас, что у двоечек на весну. Ох, 3 старших аркана, обалдеть. Еще и король жезлов. Слушайте, ну, вам открывается совершенно другой путь. Ваша жизнь вообще в коренной мере меняется, просто меняется. Если вы, допустим, раньше не несли ответственность за себя или вам по какой-то причине не давали самостоятельно начать что-то делать, да, то этой весной вы как будто вступаете в свои права, и все, что было до этого, знаете, вот и хорошее, и плохое, оно уходит. И все становится, вы становитесь ответственными за свою жизнь, понимаете? А тут либо, знаете, у тех, у кого дети взрослые, они вот уведомляют вас о том, что они, например, съезжают от вас, или у них там начинается новый период жизни, они там поступают куда-то, или вы просто понимаете, что при смене какого-то места жительства все будет совершенно по-другому, и мне нужно будет самостоятельно отвечать за какие-то моменты в своей жизни. Раньше я этого не мог делать, а теперь я всю ответственность беру на себя. Человек, который хочет сам взять жизнь в свои руки, здесь как будто бы, знаете, не внезапное что-то, да, случается, а здесь происходит так, что до этого момента все шло к тому, и вы уже, может быть, проговаривали это, да, что вот моя жизнь после такого-то момента изменится, и мне нужно что-то делать, да, и я уже там, кто-то планировал это делать, кто-то не планировал, но уже знал, что перемены в его пространстве будут. Но эта неизвестность, она всегда пугает, и не всегда можно просчитать, да, 100%, что будет после того, как все поменяется в вашей жизни. Можно только предполагать. И еще такая тут маленькая подсказка. Перемены все, возможно, произойдут в весенний период. Вот просто можете просмотреть календарь, когда в весенний период, вот в эти 3 месяца будет новолуние. И вот почему-то намек идет на это, что ориентироваться надо на вот эти даты. Ну, не 100%, да, но вот может быть в эти даты у вас случится как раз какой-то переезд. То есть ориентироваться нужно на новолуние. Вот. Ну, здесь говорится как раз о кардинальной смене в вашей жизни, как будто что-то обнуляется, и вы начинаете жить по-другому. Может быть, не для всех, да, это связаны события с уходом в физическом плане каких-то людей из вашей жизни. Как бы это ни печально было, да, но когда даже в физическом плане или в ином другом плане какой-то человек уходит из нашей жизни, то первоначально опора, конечно, это человек, эмоциональная, да, опора для кого-то материальная была опора, она уходит, и нужно искать либо новые источники, да, на что опереться, либо становиться самостоятельными. И здесь я вижу, что вы не ищете источники, на которые можно опереться, а вы становитесь самостоятельным. То есть вырастаете до такого уровня, что на вас будут готовы опереться другие люди. Может быть, вы как раз станете для кого-то той защитой, опорой и поддержкой. Вот здесь такое идет, такие вот двоечки. Спасибо большое вам за опыт. Переходим к троечкам. Что хорошего несет вам эта весна? Смотрим. Рогатый заяц. Очень интересно.
Так, извиняюсь, был звонок, поэтому продолжаем. У меня в связи с этой вот картой возникло воспоминание, что в этой колоде есть еще один подобный заяц, но уже без роги. Вот, как пример, да. И раз у меня возникла эта ассоциация, значит, возможно, это имеет отношение к вашей ситуации. Как раз Астара, такой языческий праздник, который приходится на середину весны, не на середину весны, а весеннее равноденствие. Это где-то в районе 20 марта. Вот. И значит, возможно, в вашей ситуации какая-то вот история произойдет в середине как раз вот уже марта, да, которая... Так, что еще у меня тут, какая подсказка идет? Угу. Которая как раз покажет вам, что через ваши страхи какие-то, да, через прохождение, точнее так, вам необходимо понять, в чем заключаются ваши страхи. И через, давайте вот так покажу, да, сверху лежит вот эта вот карта, которая мне подсказывает подоплеку ситуации, что через осознавание, что является вашими страхами, вы найдете ответ на те вопросы, которые вас пугают, которые вы обходите, не хотите решать, возможно, да. Возможно, это происходит подсознательно, отстранение, да, и бездействие. Но вот у этого зайца, у рогатого зайца, есть как раз вот эти вот не свойственные для него рога, да, и они как раз, у вас, скорее всего, есть такие качества в вашем характере, да, которые как раз могут помочь вам в нужный момент отразить чью-либо атаку. То есть сами по себе вы безобидный человек, но в нужный момент, если вы включите какие-то свои свойства, о которых вы знаете, вы сможете преодолеть какие-то ситуации в вашей жизни, которые вас пугают. Вот скажем так. Так в чем же, хочу уточнить на других картах, в чем же заключается что-то хорошее, что войдет в вашу жизнь весной? Да, вот смотрите, о чем мне говорят эти карты. О том, что вы, возможно, устали и апатируете по поводу какой-то ситуации в вашей жизни. Но, хорошо, я уточню, что произойдет, почему вот от четверки вы перейдете сразу в десятку кубков? Это о чем? Угу. Здесь о том, что как раз вам нужно решиться на какой-то шаг, понимаете? Даже если вы не знаете, делаете вы это правильно или нет, вам нужно попробовать это сделать. Попробовать взять один из двух вариантов и применить что-то к себе. Я не знаю, о чем я сейчас говорю, да? Возможно, у вас есть что-то. В общем, вам нужно попробовать какой-то вариант для того, чтобы выйти из ваших персональных страхов и победить какую-то ситуацию. Причем, если вы все-таки сделаете этот шаг, вот тут вот женщина, она бежит, опаздывает, да, куда-то, в то время как уже церемония началась, и другие женщины смотрят на нее, да, что она вроде как опаздывает, бежит. Вам необходимо не смотреть на них, да, что они там никуда не бегут, не опаздывают, все у них схвачено, за все заплачено. Вам на это не нужно смотреть и сравнивать их с собой. Ваша ситуация – это ваша ситуация. И не нужно по поводу нее апатировать. Потому что если вы полностью погрузитесь в эти эмоции, там, сожаление, оплакивание, то вы упустите как раз тот шанс, который вам дается. Через то, что вы возьмете шанс, который вам дается летом, да,
вы сможете постепенно из четверки, да, из такого апатирующего состояния перейти в десятку кубков, да, если мы будем в цифровом выражении это применять, да, то состояние изобилия, наполненности, когда мой кубок полон, и это будет являться вашей персональной победой. Вот об этом карты говорят. Прекратите бояться. У страха глаза велики. Вы просто возьмитесь и попробуйте. И знаете, я могу сказать, что 3 варианта, которые я смотрела, они между собой перекликаются и вот этим вот шортсом, который у меня есть. Я, возможно, в этом видео поделюсь этим шортсом. Можете посмотреть его. Ну и до новых встреч. Пока-пока.